Теремок ТВ представляет. Говорят, что я ребенок вредный. Нет со мною никакого сладу. У меня для вас рецепт проверенный. Дайте мне побольше шоколаду. Дайте мне побольше, дайте мне побольше. Буду кушать, наслаждаться. Буду с горки я кататься. Только мне не предлагайте умываться. Жадина! Жила-была одна царевна, которая очень не любила делиться. Хотела царица гостей дорогих попотчевать, а царевна как закричит: «Это что же? Делиться? Делиться? Ни за что! Не царское это дело делиться!» Огорчились придворные. Ай, как некрасиво, дочка! И обиделись. Жадина! Вредина! Эй! Это мое! Стой! Отдай! Отдай, тебе говорю! Что ж, давайте пить чай. Жалко стало царевне своих владений. Нет, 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 нельзя! Это моя горка! Ты чего? Нет, слезай! Это мои качели! И лошадь тоже моя! Ну и подумаешь, я тогда тебе тоже ничего не дам. И тогда каждый стал играть сам по себе. Ведерко мое! И лошадь тоже! А формочки и куклы мои! А экскаватор мой! Я люблю свои игрушки, и ни другу, ни подружке. И ни другу, ни подружке не хочу их отдавать. Очень надо мне делиться, не хочу ни с кем водиться. Не хочу ни с кем водиться, и без них могу играть. Димка, а можешь построить замок для моей куклы? Замок? Запросто! На своем я настояла, уступать ни в чем не стала. Уступать ни в чем не стала, и хозяйка только я. Только странно почему-то мне не весело. Вот это замок получился! Вот бы ему еще башни приделать. Только для этого ведерко нужно. А еще бы лошадь для куклы. Ничего не дам! Во дворе одна гуляю, чем занять себя не знаю. Чем занять себя не знаю, и хочу признаться всем. Хороши мои игрушки, но без друга и подружки. Но без друга и подружки толку нет от них совсем. Как же это у вас принцесса-то и без коня? Вот! Здорово! А замку не хватает башни. У меня тут как раз ведерко есть. Вот это замок! Наш замок! Новоселье в замке нашем. Вместе с Димой, вместе с Машей. Вместе с Димой, вместе с Машей строить замок веселей. Я люблю свои игрушки, только друга и подружку. Только друга и подружку я люблю. С тех пор царевна знает, что отдавая, получаешь еще больше. Говорят, я вредная девчонка, и мои капризы надоели. Лучше-ка послушайте ребенка, дайте покачаться на качелях. Дайте покачаться, дайте покачаться. Буду я летать по небу, мам, не жди меня к обеду. Так и знай, ни суп, ни кашу я не буду. Нет! Говорят,
Говорят, быть плохо непослушной. Только я нисколько не согласна. Если буду маму с папой слушать, скучно станет им со мной ужасно. Я стараюсь быть такой, чтоб, качая головою, не соскучишься с тобой, и говорили.